Sizlarga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Sizni o'zingiz befarq bo'lmagan, yaxshi ko'rgan insoningiz bormi? Agar bo'lsa, siz u odamga o'z his-tuyg'ularingizni qanday qilib ifodalaysiz? Marhamat, savolingizni kutamiz. Agar iloji bo'lsa, kommentariyalarda yozib qoldiring. Men o'z yaxshi ko'rgan insonimni men seni sevaman. Yoki men sizni sevaman, albatta. Ona yoki opaligiga qarab turib. Biz bu so'zni ifodalaganda sevaman degan so'zni ishlatamiz albatta, to'g'rimi? Keling endi siz bu gapni rus tilida qanday aytgan bo'lar edingiz? Bir ko'ramiz. Ya люблю тебя. E'tibor bering. Ya люблю, sevaman. Люблю тебя. Ya'ni sizni, vas. Demak, rus tilida люблю degan so'z bu o'z his-tuyg'ularini ifodalash uchun, ya'ni kimnidir sevishini yoki kimgadir befarq emasligini bildirish uchun ishlatiladigan so'z. Deb biz juda yaxshi bilamiz. Lekin bu so'zni boshqa ma'noda ham ishlatish mumkinmi? Misol uchun siz qandaydir ish qilishni, nimadir qilishni yaxshi ko'rasiz yoki sevasiz. Ana shu holatda ham люблю degan so'zi ishlatiladimi yoki yo'qmi? Keling, bugun sizlar bilan aynan shuni ko'rib chiqamiz. Marhamat, tinglang. Rus tilida любить degan so'z bo'lib, u men sevaman, men yaxshi ko'raman degan ma'noni beradi. Albatta, kimnidir sevishingiz mumkin. Я люблю сестру. Я люблю свою жену. Я люблю моего соседа. Albatta, sosedni ham люблю deb ishlatsangiz bo'ladi. Lekin bu albatta uni notis yoki bir qandaydir bachkana ma'noda tushunish shart emas. Ya'ni u menga yoqimli degan ma'noda ham люблю degan so'zni ishlatsangiz bo'ladi. Demak, люблю degan so'zni ham erkaklarga ham ayollarga ishlatsangiz bo'ladi. Lekin undan tashqari люблю degan so'zni siz albatta nimadir qilishni yaxshi ko'raman degan ma'noda ham ishlatsangiz bo'ladi. Misol uchun, kitob o'qishni yaxshi ko'raman. Yoki o'tirishni, dam olishni, bekorchilikni, uchishni, sakrashni, yugurishni va hokazo ularning oxiri yo'q. Buning uchun siz shunchaki bu so'zni gapda qanday ishlatish kerakligini bilib olsangiz bas. Buning uchun biz birinchi navbatda e'tibor bering. Ya deganda люблю. To'g'rimi? Demak, ya люблю, e'tibor bering, plus читать. Я люблю читать. Men o'qishni yaxshi ko'raman. Yoki o'qishni sevaman. Я люблю писать. Я люблю говорить. Я люблю отдыхать. E'tibor bering, har safar люблюdan keyin kelayotgan fe'l отдыхать, говорить, читать bo'lib o'zgarmay qolyapti. Shuning uchun ham люблюdan keyingi fe'lni o'zgartirmagan holda men shu ishni qilaman yoki shu ishni qilishni yaxshi ko'raman deb aytsangiz, rus tilida bu to'g'ri bo'ladi. Например, вы можете сказать: я люблю кушать. Или я люблю прыгать. Я люблю бегать. Я люблю отдыхать, да? Лежать дома просто отдыхать. Я люблю работать. Может, кто-то любит работать, а я, например, люблю смотреть фильмы. Я люблю смотреть фильмы каждый день. Понимаете? Каждый день люблю, можете сказать. Или иногда, базово, люблю. Можете и так сказать. А можете сказать, я всегда люблю. Или я постоянно люблю. Как хотите, так и скажите. Энди, біз білеміз ки, өзіміз яхшы көршімізді, нұманы яхшы көршіміз, яки нұманы яхшы көрмасыңызды, өзіміз жүзді хам яхшы білеміз. Лекин мен уны, яки сізді, яки сізлерді нұманы яхшы көршімізді білмеймін. Shu sababdan ham men sizlardan so'rayman. A ty lyubish? Ty lyubish? Ty lyubish chitat'? Ili ty lyubish robotat'? Ili ty lyubish letat'? Ty lyubish spat'? Ty lyubish otvechat' na voprosy? Net, ya ne lyublyu otvechat' na voprosy, deb javob bersangiz ham bo'ladi. Lekin asosiysi, ty lyubish otvechat', ya'ni e'tibor bering, lyubish bo'lyapti. Kimga atvichat o'zgargani yo'q. Demak, kimnidir nimandir yaxshi ko'rish yoki yaxshi ko'rmasligini so'rash uchun biz ty lyubish der ekanmiz. Endi biz ty desak hurmatsizlik bo'ladi. Shu sababdan ham biz keling endi vy deb so'rab ko'rsakchi. Vy lyubite? Vy lyubite? Vy lyubite отдыхать? Vy lyubite pit' kofe? Vy lyubite zavtrakat'? Aha, tasavvur qiling, nonushta qilishni yaxshi ko'rmaydigan odamlar bor. Shu sababdan so'raymiz.
Вы любите завтракать? Вы любите обедать? Вы любите ужинать? Yani biz joyda shunchaki qiziqish uchun, для интереса. Вы любите кушать плов? Вы любите кушать шашлык? Вы любите кушать лагман? Лагманны албатта yegan yaxshi, quloq kelsa albatta yoqimsiz. Shuning uchun ham вы любите кушать лагман, quloq kelishamas. Итак, xulosa. Rus tilida любить degan so'z bu nafaqat kimnidir, balki nimadir qilishni ham yoki nimanidir ham degan ma'noda ishlatsa bo'lar ekan. Я люблю маму, я люблю свою собаку, я люблю мою свою работу, я люблю читать, я люблю писать. Энди мы любим, обязательно мы любим. Мы любим отдыхать на природе. Или мы любим собираться вместе, бірге йығылшын яқшы көрамыз. Или мы любим отдыхать на море. Я люблю отдыхать на море. А вы любите отдыхать на море? Итак, хулоса. Я люблю болардан, если холи. Я люблю, ты любишь, он, она любит, вы любите, мы любим, они любят, плюс что-то делать. Намадыр қылышна. Агар бұл үшінәлі болган болса, кейінгтінен келеткен машқыны бажарышта харакат қық көрін. Яғни машқы жүрі алды. Шүнчәкі, любит деген сөзге, керекін шәкілге өзгарттырып, битті гәп түзіш керек. Экранда берілген сөзлер ярдамыды. Мархамат. Люблю деген сөзіні зәп чүнтірдейіз, зәп чүнтірдейік, хамасын яқшы чүнде ұстаз дейшіз мүмкін. Енді нұма өлібіттен бошта сөз еуіп мүмін ішіләткен адып сөйлеген адамлар үшін, албәтті ба, сілар нравится дейшізлер мүмкін. Вы можете сказать, я люблю или мне нравится. Это бар берін. Люблю. Я. Значит, кто любит. А лекен нравится бұсынчы. Ухам, люблю деген мағаны береді. Лекен нравится, да? Кому нравится? Это барбини. Это очень важно. Мне люблю дьянгяб хато. Или я нравится дьянгяб хам хато. Я люблю, мне нравится. Демаки, нравится, да? Кому? Люблю, мне нравится бирхил буянлиги учун хам. Бирхил сўзларни ишлатиш мумкин экан деган хаёл. Это ошибка. Это ошибка. Поэтому повторяем, Мне нравится, тебе нравится, ему нравится, ей нравится, нам нравится, вам нравится, им нравится. Плюс что-то делать. Надо кылыш. Например, мне нравится мечтать. Мечтать что такое? Орзу кылыш. Мне нравится мечтать. Или мне нравится летать. На самолете. Мне нравится летать. Или мне нравится летать как птица. Худу кушкаба. Мне кажется, манамче, умрода хамрода, мичумса брмата хам куштек павлас кулишна озу кулья. Поэтому вы можете сказать, мне нравится летать. Йоки, сыс, субатоши не засураши не схамунку. А тебе нравится летать? Албатты сурайм. Бу, субатингизны янахам кызықарлирок кулишкина имкануна яратады. Demak, люблю или нравится. Tanlash o'zingizda. Ana endi bo'lsa, har doimgidek siz mashq bajarasiz, ya'ni ekranda oxiriga yetkazilmagan gap chiqadi. Qovursin ichidagi gaplarni ishlatib, bitta to'liq gap qilishingiz kerak. Nravitsadan keyinga keladigan fe'l, glagol har doim mягкий знак bilan tugaydigan fe'l bo'ladi. T mягкий знак, Ч mягкий знак farqi yo'q. Обязательно мягкий знак bilan tugashi shart. Kim nima sevishini, kimga nima yoqishini bilib olgandan keyin endi majburiyatlar haqida ham gapirishni unutmaymiz.
Har bir inson jamiyatda yashagandan keyin uni majburiyatlari bor, to'g'rimi? Sen nimadir ish qilishing kerak yoki sen shu ishni qilishga majbursan deb rus tilida qanday aytsa bo'ladi? Buning uchun bizga albatta rus tilida должен, должна yoki должны degan so'z albatta ko'makka keladi. Bu so'zlarsiz bu gapni aytishning iloji yo'q. Например, misol uchun aytib o'tganimdek, должен desa biz albatta кто deymiz. Я, ты, он, Muhammad, Anvar, Go'zal, Oydin, barcha не важно кто. Главное кто bo'lishi kerak. Я должен плюс что-то делать. Например, я должен сделать работу. Или я должен прийти на работу вовремя. Отлично. Должен я там, потому что я мужчина. Agar men ayol bo'lganimda-chi? Ayol bo'lganimda men должна deb aytgan bo'lardim. Я должна. Я должна плюс nimadir qilish. Например, я должна отвечать. Или я должна отвечать на звонок. Я должна отвечать за семью. Я должна отвечать за хозяйство. Да-да-да. Ro'zg'or uchun erkaklar javob bersa, lekin xo'jalik uchun ayollar javob beradi. Endi biz bilamizki, ro'zg'or rus tilida ham ro'zgar bo'ladi. Chunki rus tilida unday tushuncha yo'q. Ro'zg'or degan ro'zgar. Lekin xo'jalik degan хозяйство. Поэтому женщина отвечает за хозяйство, мужчина отвечает за что? Конечно, за ro'zgar. Итак, xulosa qanday? Я, ты, он, она, вы, мы, они. Har doim должен, должна yoki должны, ya'ni kerakli shaklda. Erkakmi, ayolmi, birlikdami, ko'plikdami shunga qarab qo'yasiz. Ular должен-dan keyingisi делать что-то, nimadir qilish, ya'ni fe'l o'zgarmaydi. O'zgarmagan holatda keladi. Делать что-то. Обязательно shu shaklda ishlatasiz, sen nimadir qilishing kerak yoki nimadir qilishga majbursan degan gapni yetkazish uchun. Например, meni diqqat bilan eshitishing kerak. Ты должен слушать меня внимательно. Qarang, должен слушать. Или endi ko'plikda sizlarga murojaat qilyapman. Вы должны слушать меня внимательно. Вы должны написать свои комментарии. Bu albatta, sizlar shu ishni qilishingiz kerak. Bu orqali sizlarning fikrlaringizni va o'zimiz ustida qaysi holatda qay tarzda ishlab borishimiz kerakligini bilib olamiz. Итак, если это понятно, то продолжаем слушать дальше. Хорошо, должен. Faqatgina должен. Faqatgina должен so'zini ishlatgan holda biz seni nimadir qilishga majbursan deya olamizmi? Yo'q. Biz должен degan so'zni o'rniga надо degan so'zni ham ishlatsak bo'ladi. Например, я должен или мне надо. Да-да-да, e'tibor bering. Должен-da кто deyotgandik, а мне надо bo'lsa, кому deyapmiz. Shu sababdan eslab qoling. Мне надо, тебе надо, ему надо, ей надо, нам надо, вам надо, им надо. Плюс что-то делать. Надо кылыш керек. Например, мне надо идти. Боршим керек. Мне надо спешить. Мен шошылшим керек. Меня ждут, мне надо идти. Я тороплюсь, мне надо идти. Мен шошылятман, мен кетшим керек. Или куда тебе надо? Qayerga borishing kerak degan ma'noda ham ishlatadi. Куда тебе надо? Или зачем тебе это надо? Зачем это тебе надо делать degan ma'noda nima maqsadda buni qilmoqchisan? Bu nimaga kerak senga buni qilish degan ma'noda ham ishlatsa bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunday shakl. Кому, kimga надо kerak plus что-то делать, nimadir qilish. Demak, shu orqali siz kimdir nimadir qilish kerakligini yoki kimdir nimadir qilish kerak ekanligini eslatib o'tsangiz bo'ladi. Taksida har doimgidek ma'ruzamni tugatgandan keyin oxirida malinkaya vam zadaniya, пожалуйста, делайте. Mashqlarni bajarishda kimgadir
qandaydir qiyinchiliklar, savollar paydo bo'lgan bo'lsa, albatta kommentariyalarga yozib qoldiring. Ularga uzun javob berishga harakat qilaman yokida rus tilida ancha tajribasi bor yurtdoshlarimiz sizga ko'maklashadi. Tushunmagan narsani tushunishingizda. Итак, продолжаем слушать. Uzoqlashmang. Umid aka, xo'p, hammani yaxshi ko'rar ekanman, majburiyatim bor ekan. Bularni tushundik. Lekin hayot har doim ham bir xil emas-ku. Hammani ham yaxshi ko'ravermaymiz. Yomon ko'rgan odamlarimiz ham bor, ularni men shu odamdan yomon ko'raman, shu odamdan nafratlanaman deb rus tilida qanday aytsa bo'ladi? Degan gap xayolidan o'tayotgan yurtdoshlarim uchun. Rus tilida nenavijyu degan so'z bor. Bu nafratlanaman degani. Albatta bu o'zbek tilida juda ham qo'pol eshitiladi, lekin bu so'zga ham ehtiyoj bo'ladigan holatlar mavjud, to'g'rimi? Agar to'g'ri deb hisoblasangiz, sizlardan bitta like. Demak, xuddi lyubluni aksi bo'lib, nenavijyu, nafratlanaman degan ma'noda keladi, lekin gapda bir xil ishlatiladi. Например, я люблю тебя или я ненавижу тебя. Я люблю читать или я ненавижу читать. To'g'rimi? Итак, например, я ненавижу много работать. Men yomon ko'raman, nafratlanaman, yoki yomon ko'raman degan ma'noda ham keladi. Albatta, siz aytishingiz mumkin shunchaki, ya не люблю. Lekin ненавижу degan so'zni ham bilib qo'yganingiz maqsadga muvofiq. Итак, o'zimni qaytadigan bo'lsak, я ненавижу много работать, потому что я люблю отдыхать. Да, ochiq aytayapman, chunki nima desa bo'ladi, yashiradigan narsani o'zi yo'q. Hamma odam ham shunday. Все так. Hamma, все любят, все любят отдыхать и ненавидят много работать. Согласитесь, в каком-то отношении. Или вы можете сказать, я ненавижу молчать. Я не могу не могу говорить. Окей, Джим утрошня, Джим утрошня монкорман. Я ненавижу молчать. Или вы можете сказать, я ненавижу долго ждать. Коп кучня монкорман. Я ненавижу ждать. А сосиса ненавижу я, а ты бы сам ненавидишь. Он, она ненавидит. Мы ненавидим. Вы ненавидите. Они ненавидят. Это, пожалуйста, запомните. Давай. Я ненавижу, ты ненавидишь, он, она ненавидит. Мы ненавидим, вы ненавидите, они ненавидят. Плюс что-то делать. Навадр клышня. Тогда? Албатта, бу борода өз фикрларыңыз болса, албатта язып қалдырын. Чүнки албатта кимгадир навадр клыш ёқмайды. Итак, смотрите. Я мужчина. Ман, эркекман. И майдалашишни ёмон көрөмөн. Я ненавижу мелочиться. Обязательно запомните, я ненавижу мелочиться. Или, что можно сказать? Я ненавижу, когда оскорбляют меня. Меня, хахаротлашекянна, ёмон корова. Я ненавижу, когда меня оскорбляют. Или, если меня оскорбляют. Я ненавижу, если меня оскорбляют. Вообще, я говорю, узумис хамбеймала, тусусамис бола, да? Асосиса, ненавижу плюс что-то делать. Ненавижу. Сангиз мендиатман. Мендиаткан боласыз. А кимнандыр сормоқчы болсаңыз, ненавидишь, ямон көрәсәм деп сорайткан боласыз. Эсләп калдыңыз, значит, ненавидеть плюс что-то делать. Аматар кылышны. Агар бу хам сезгә түшүнәрлек булган булса, мархабат, башкаларны баҗарын, нима кылышны сез албатта беләсез. Ва тыңлашты дәвам итик. Мен халқам тыңлайтын мухлислар үчүн спасибо, что вы здесь. Булаган жуна хам чозулуп кетти. Агар şu yerde болсаңыз, чөтү көрүнмөйсүңөр. А, камера айткан şu камера. Демак, давам этабыз. Русский языке люблю, яхшы көрөмөн. Ненавижу, нафратланаман экенин билдик. Лекин яхшы көрөмөн деген сөзү яна бир мартаа үгүп бермокчумун. Рус тилинде обожаю.
обожать деген сөз бар. Бу шунчаки севаман эмес, бу севаманның 10-нчы дәрәҗәсе. Мен севаман дигәнә. Обожаю деген сөз бар. Например, я обожаю объяснять. Мен чүндүрүшне жуда хам яхшы көрәмен, жуда хам севаман. Я обожаю объяснять. Поэтому я учитель. Шу сабакта хам оқытучымын. Ләкин таң алыш керек. Bir kıpayet bu canlıdan tekip gitmede gel vakit buladı. Kuddu, aşpaz üye gecesi, üyede ayağlı aş pişirilendik. Gel. Benimce yapın, nömer mahçeliğini çüngen adamlar var. İtak. Я обожаю. Я обожаю пить кофе. Я обожаю кушать салат. Мне нравится холодец. Или я обожаю холодец. А я обожаю холодецца, мне холодецны жүде яхшы көрәмен дигән. Я обожаю кушать холодец. Я обожаю кушать шашлык. Или я обожаю заниматься спортом. Да, спорт это моя жизнь. Я обожаю заниматься спортом. Или можете сказать, я обожаю изучать русский язык. Шунем? Шунем я умитам? Хорошо. Итак, изопоним. Я обожаю. Ты обожаешь. Он, она обожает. Мы обожаем, вы обожаете, они обожают. Плюс что-то делать. На модель плышно. Албатта, обожаю-дан кейнге келген фел, яна худду уше-уше, узгармас шакилде калады. Это очень важно, это надо запомнить. Итак, вы обожаете свою работу? Еще раз. Вы обожаете свою работу? Сіз өз ішіңізді жүді-жүді севасыз ма? Я да. А вы? И в заключении, в вопросе, да? Біз бүгінгі дәрісті рус тілінде қандай пайдалы қонықтар хасыл қылдық? Бірінші нәрсе, в первую очередь. Люблю, яхшы көремін. Или нравится, яқады, дейтін орган дейді. İkincisi, ненавижу, нафратланаман. Или должен, мачбурсан, йоки керек. Следующее, надо, тоже, керек, йоки мачбурсан, деген. Или обожаю, обожаю, деген. Мен жүзде-жүзде сейламан, деген нарсыларын, бұл сұлда айтшыны орғаным олдик. Если этот урок вам был полезен, пайдалы болган болса, дарсыны яхшылаш, васфатын ошырыш, Борис, панелер, фикрлерингис болса, мархамат, напишите в комментариях, мы это читаем и слушаем. Спасибо за ваше внимание и за поддержку. До новых встреч. Пока.